ездил на этой машине на Торвет? Нет, я... ездил. Нет, что у меня там Нет? Сейчас первый раз. Yeah, На скутере или пешком по лесу идёшь? На шаутер или на скутере? Mm -hmm. не, не, он здесь будет, на КП на этом сидеть. Yeah. Yeah. Yeah, вот да. На второй круг сюда еду, и на тренинг сюда езжай. Проезжаем возле дома лесника. побежал заграждать дорогу палками. А наоборот, убирать. Вот а убирать, чтобы срезать? Так убирать, чтобы он сейчас понесет, чтобы там. А, на дорогу понесет? Чтобы там, чтобы там поворачивали сразу наверх. Так а на машине будут ехать палки? Поставил на дорогу. Ехать? Никто. так ты будешь вниз возвращаться? Я спущусь сюда. Где я сюда? Между деревьями тут? Ну а что? А, ну да. А ну да, если Знак Знаки король гор. Какая одежда? Вот сзади, прямо на дороге. эти. Он не <свят> <свят> вот это Гондурас сюда ехал. Ну, вот так и есть. МЧСники? Вот, Нет, не, вот сюда вот. Да э, ладно. Сейчас проверим. Не, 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 не. И сюда направо. Вот. вот как бы вот туда вот. Попали на вырубку, воруют блять. Что он имел в виду ше это? Где-то выше. есть колено. Чуть можешь в сторону встать на эту. Ну, тут 66 й по ремонтами. Подивимось, что 131. Подивимось, что может это такому. Да то есть вы поехали по той дороге. Не-не-не, там такие моменты есть. Да, там есть яма. Здорово. Да. Яма и камень такой, что приклеиваться. Мы еще едем на первой пониженной, да? Да. Но еще пока ничего не заблокировано. Ага. А, -а, -а. а, а нет, зачем заблокировать? Жесткий. Тут жест... нет жесткая, мокрые камни. Жесткая для... сцепка передний и задний мост жесткий, на жесткой сцепке а тут что блокируется все полностью ну, ну, если крайне... передний мост подключаешь то тут то есть, постоянно заблокированный ну, ну как бы жесткая сцепка ну, да. ничего не заблокировано ну, по сути 50. Это, есть, как 50. заблокированный дифференциал между передним и задним мостом Ой, ну, столько полчаса ходил ветки загибал тут вот так вот надо Ты да, чтобы, чтобы я проехал. Чтобы ты проехал. -о -о. Чтобы деревья нет, а мы, я так только вот позаламывал, вот если по Так и не пройдет. Надо выбирать, или ветки или в камне. Не, вот так сюда. Пошли. Я, брат, ни хрена не вижу. Ну тут более-менее, вот там вот камень тут видишь. Вон, ну, тот камень надо заехать. А прямо прям на него можешь заезжать целиком, двумя колесами. Что лучше? Вот там так? глубоко. Да ничего, я думаю, что ничего не будет. Да, блин. Хороший просвет. Может, они 131 на спущенных ехал? Вот тут так вот, да, да, А тут И... Сейчас мы туда, еду. а чуваки уже по трассе едут. <laughs> да, ну, они уже 21 куда? минуту, по идее, едут. Да, да. Уже едут 21 минуту. Ну, сейчас 10.21. Если ты старт был ровно в 10, ну, то не У него это до сотку, у них темп. Скапать, О, вот. колея начинается. начинается. Это не колея, да. Небольшая. А Смотрите, влево так вот. Апхил назытый. Главный, равномерный подъем достаточно. И, И то, где не мы выедем? Не знаю, но Ну ним. Вверху вырубки то где там срезают. опять пятую включает. Гездоколе еще позволяет ехать. мы ездили на гусеничном этой машине на гору он нашел такую грязь что забуксовал даже на гусенице на подъеме на гусеничной машине или на тракторе Ну трактор такой гусеничный типа кабина и кузов кузове люди хорош да он нашел такую грязь что обе гусеницы крутятся и он на месте стоит сделал на кузу там где-то. Да, что-то такое. Как потом? Ну, а он да. потом по очереди. То одной пусть они качают, то другой выйдет. Да, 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 вот это уже тут будет. А, это такая коричневая дорога. Вот. Это а что, что было? Это переключение где было? Да, тут нагрузки было. просто. Да, бывает. Сметализаторы не попадают. Или может сцепление не выдало. Да. О, бревно слева какое-то. Нет, пока. О, теперь не газ да Да, и потом нам взлетишь. А этот крутяк, да, включай лучше первый. Нет. Трой кидает себе. Держи. Держись, нет. Так пацарабья. Велосипед, да. электростанция их раздавит. Или она там привязана? Раздавит. Да, привязан. да она там укреплена как-то? Да. Вот а баллону с газом. Если уже будет падать, то вместе с баллоном. Видится, что нас они догонят. Догонят, думаешь? Лучшее время на тренировке 51 минута. За антоловецкой? Вот. Да. антоловецкой, да. да. Но может, на соревновании будет быстрее. Сейчас у них легче. Но пока сейчас что нет. 26 минут. Да, пока что 26. Но тут самые наборы большие. Да, да. Тут сейчас наборы. Вот мы объехали набор. где вообще спешится. Да я могу тебе отключить, по нему смотрите едем. Покажет, Он где они. Сейчас прямо. Туда. Да, можешь вот сюда вот чуть-чуть. Вот тут это... больше камня. Вот сюда. Не-не-не, вот сюда, прямо, сюда. Вот смотри, что здесь, понимаешь? Сюда лучше. Прямо лучше, нет? Да, да. Вот тут объезд такой маленький. Вот сразу там через 20 метров ты будешь ехать а по дороге. там тоже таких два места, таких же есть. Можешь сползти на камень. Вот. маленький ровчик. Вот сюда вот сейчас прямо едем. Прямо. АБС ездить? Нет. Здесь. Вот за него колесо пройдет. Скользкий как сползаем. Да поэтому что тут нас ожидает сползти в эту поле? Мы проедем, развезем им все Что, надо включать дифференциал? Блокировочка. Застряли, включаем дифференциал. Не застряли забуксовали. Да. Сейчас там. А это что блокирует? Типа зад и вперед, да? Если зад пробуксует нет, то вперед, вперед то зад. левое. лево Мы так ехали до сих пор. Да. Задние колеса. Правое-левое теперь вместе крутятся. Одинаково. Нет, задние? Да. А, а типа задние независимо от того, буксует все равно крутится. Да-да-да. Ага, Дифференциал да. заблокирован. Это уже танк. Главное, чтобы нас от байкеры сзади. Если чтобы подтолкнут они. Нас. 37 минут пока что. Ты говорил 50 Нет, все. Все, Лучшее время 50. Ну сейчас могут. Ну сейчас такая дорога, что они навряд ли быстрее будут. Да. Сейчас еще э, ради э, даст форы нам, чтобы успели палатку поставить, заблокировать их. Да -да. Надо бревнами закидать, дорогу. Вниз пятую включишь не разбежаться все он вон столь да, осталось а ты будешь спускаться вниз бро? так я не знаю что сейчас делаешь сразу же нельзя ну да так будешь с нами тусоваться ну, или в туреме то будешь спускать а не не туриме тоже так же стоп вообще ты не доедешь там <laughs> такие <laughs> лыжи <laughs> да. так вот да. <laughs> ждали смотра. О, о, фантастика. И чуть-чуть назад. Надо назад перезагнаться, наверное. Чуть-чуть да. назад. О, и чуть-чуть вперед. -чуть и... Опа, мы тут взяли. Реально... И сели на что -то. Стой, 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 стой. Едь, едь, едь назад, нам надо выехать с колеи. Да, и задним что-то там задели. Не да. Нам бы выехать с колеи. По-моему, направо. Так, Герик, выходим толкаем. Да? Оселки же. Что-то я цепляю, блин. Или... А ну одеть назад и посмотрим. Что тебя? Это может сзади наезжать нашли. Одеть да. назад. Долго, а вот отсюда направо заезжай. Во, уже направо. Что там есть место? Да-да-да, вот заезжай отсюда да. направо. И еще назад. Без. Назад. грязь. И сейчас давай, давай, давай. Все, все, давай, Руль, руль, проезд. Руль, только медленно надо заезжать, плавно. Так плавно, не, не держит, же, не понимаю. Не держит, Илья. Ну еще, еще назад откатись, откатись назад, вот заедешь Короче, вот сюда. Короче, я сейчас посмотрю. Сначала. Да, накидал еще сюда пошел. вот пошел, пошел. И пошел. Pessoal, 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 pessoal,

Blirens. <laughs> Сами ездили на Plagas ne dėl blokeraukių. Может сейчас в переднюю в другую сторону и назад.